думаете, чья эта война сейчас идет и против чего? Эта война идет только цивилизацией. Война. Это две цивилизации ну, борются. Вообще на земном шаре, я так думаю, где-то около семи таких, таких больших таких культур. Ну, может, десяти, там, я не знаю. Там есть великая европейская культура, там есть великая там, российская культура, так можно сказать. Есть великий мусульманский мир, там Израиль со своей великой культурой, Китай. И между ними происходит какая-то конкуренция. У нас две культуры, три культуры появилось в стране. Это советская, постсоветская, русская, они очень близкие, родные, и европейская, украинская. Они между собой конкурируют. А близнецы не могут жить. Когда говорит там депутат, я считаю, это преступник, говорит, давайте так, вы там строите Бандеру, там, в Львове, а в Донбассе все ну, делаете по памятнику Ленина и будете хорошо жить. Вот это вам результат, что сейчас произошло. Вы говорили, что нами была проиграна холодная война. что вы имели в виду? Ну, дело в том, что, дело в том, что холодная война, ее придумали не американцы. Это китайское изобретение, которое было тысячи-тысячи лет назад. И когда Чингисхан завоевал Китай, он все самое лучшее брал из Китая. И вот, кстати, понятие холодной войны он взял, кстати, буквально с, ну, с ну, Китая. А так как Российская империя, она фундаментальна и базируется на, на Чингисхане, ну, то есть на законах Яса, то там четко расписано, что холодная война. Это ну, буквально пять э, пунктов. Первое, это гражданами той страны, которую нужно завоевать, я подчеркиваю, гражданами той страны, которую нужно завоевать, нужно уничтожить школу. Прежде всего, потому что школы воюют. Об этом писал, еще бирс, об этом говорил. Потом воюет культура. Вот, На жаль, мы, кстати, ее про... проиграли, мы тоже проиграли культуру. В Третье... чем мы ее проиграли культуру? То есть мы допускаем те ну, те моменты, что в другой стране бы это не, не допустили. Ну, например, украинские артисты и, на жаль, даже наши классики снимаются в антиукраинских фильмах. И таких примеров очень много. Даже тут же ступка вот, взять. Уже какая глыба, но все-таки и его сыночек за бабло там, короче, я не знаю за что, или как он может сказать, за великое творчество. А я считаю, что художник это не должен делать. Третье, значит, э, это э, коррупция, вот, которая руками граждан э, своих же э, разлагает изнутри. Четвертое. Были разрушены все силовые структуры, начиная от СБУ, там, прокуратуры, милиции. И пятое. Просто уже заходят войска. В то деле, да, мы вызвали э, Путина на себя, свои э, отношения к государственности. На жаль, украинцы, знаете, как я так вот уже говорил об этом, это рабы свободы. И для них государственность – это такая вещь, которая тоже забирает их не какую-то часть свободы. И поэтому Люди, которые пришли к власти, и та культура, это элита, которая ну, была в Украине вот эти 22 года, она занималась только дерибаном, то есть они не занимались государственностью. Как вы считаете, в чем разница, глобальная разница между русскими и украинцами? Украинцы это все-таки более люди-хозяйственники, так можно сказать, это люди свободные. Это люди, ну, это тут лично стоит на первом месте. В вот. российская культура это общековая культура больше всего. Российская культура она такая построена на брехне, в основном заложена. То есть какое-то такое ощущение, что на земле там, там энергия зла. Ну, например, самая большая брехня это то, что они славяне. Вот, так всегда, так сказать. вот они сказали, что мы славяне. Хотя там, э, или допустим, мы такие великий у нас православный мир. Там. Это тоже понятие брехни. Потому что у них там и мусульманский и великий мир, у них там за 30 миллионов мусульман, они говорят, там за буддистов сколько федерация. В чем ну, проблема в России, как я считаю? Это молодая нация, у них очень большой разрыв и большая пропасть между художником и обществом. Вот в, вот в европейской культуре а он вот более связан. Потому что хотим или не хотим, но художники правят миром. Ну, понятие художника – это и писатели, и философы, можно сказать, да, они правят миром. И даже и те книжки, которые не пишут, и те картинки, которые не рисуют, то человек наполняется, изучая их. Да, Україна да, Украина будет 100% европейская, 100% вона буде незалежною країною. У нас треба вирішити деякі проблеми. Ну, самая большая проблема, я считаю, это, конечно, громадный плюс, что мы рабы свободы, что да? для нас свобода самое главное. И поэтому из-за понятия свободы человек, он... или украинец легко поддается предательству. Я скажу почему. Потому что он, если не признает, допустим, Киев или государственность этого, он легко может там, признать, допустим, Москву там, или Швецию, или, допустим, там, Париж. Понимаете, для него это очень легко вот, происходит. Поэтому решить вопрос предательства это очень важно. К страну можно завоевать, если она очень слабая изнутри. Не снаружи, именно изнутри. А мы нажали, вот благодаря коррупции, вот этим вещам, что я говорил, мы сейчас нажали только слабая страна. Я знаю точно, коррупция, кстати, как была на, на, на угольных предприятиях, это я знаю точно, заявляю официально, так она и есть. Я знаю точно, что, допустим, кадровые вопросы решаются, что опять же по звонку, по знакомым, по всем делам. Надо где-то садиться за стол, надо где-то выделять какое-то помещение, надо, чтобы развивались громадские какие-то там организации, надо пускать их, допустим, на, на, на контроль власти, чтобы была иллюстрация власти. Понимаете, если это не сделается, тогда за что люди воевали? Даже такой простой, простой, вот сейчас идет война, да, в Донбассе, и там воюют люди, хлопцы, там западной Украины, центральной Украины, патриоты воюют. Что, они воюют за два языка, что ли? Что, они воюют за то, чтобы, допустим, там э, сделать, допустим, поставить опять Рената Ахметова туда? Или что, допустим, э, но ну, они думают, что сейчас вот эти люди умирают, а потом, короче говоря, мы опять будем деребанить там Украину, так, да? Они глубоко в этом ошибаются. Вот такие какие-то, мне кажется, большие ошибки делает эта власть, которая пришла, кстати, которая занесла занес Майдан на, на руках в, в, власть. Извините, но я знаю же точно, что происходит в кадровой политике. Отдают же власть кому? Бандитам. Киев отдает эту власть. И сейчас вот, я, вот когда вот эти были все назначения, мы же допустим, там наши э, э, патриотические там силы и говорили, вот этот враг будет, что вы делаете? Это нет, он профессионал. Я им говорю, уже же были профессионалы вы же уже поставили Азарова. Ну, то есть Азаров уже был президентом Поэтому это неоднозначно. Надо власти идти на Майдан пешком, садиться с людьми разговаривать.